Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим. И я, Борис Марсенкевич, всем добрый день. Энергетический беспредел. В Финляндии заговорили о возможности строительства еще одной АЭС. А Росатом обратился в арбитраж с исками к Финляндии на 3 миллиарда евро за проект АЭС Ханкин-Квине. Борис Леонидович, пожалуйста, освежите нам в памяти, а что, собственно, происходит в данном регионе с энергобалансом? Как они выживают самостоятельно, отгородившись от энергосистемы Российской Федерации, которой благополучно питались десятилетиями? Ой, ну давайте по порядку. Финляндия хороша тем, что действительно модель открытого государства у них сохранилась. В интернете можно найти без особых сложностей все. Можно, наверное, самое правильное это сравнивать ситуацию в Финляндии 21 года и та, которая сейчас, ну, почти все отчеты уже опубликованы по 24 году, чтобы понять, что там происходит. При этом, в отличие от российской статистики, там достаточно четко разделена выработка электрической энергии и выработка тепловой энергии, и ресурсы, которые используются для той и другой. Так что давайте начнем с электрической энергии, это нам интереснее, это нам понятнее. Что дал ввод в эксплуатацию третьего блока атомной электростанции Олкилоута? Если доля выработки электроэнергии атомной генерации в 2021 году была 26%, то сейчас почти 38%. Вот этот один блок, напомню, французский ЭПР 1600 мегаватт, это установленная мощность электрическая этого энергоблока. Так что скачок произошел достаточно заметный. За минувшее время построено очень много, ну для Финляндии, конечно, очень много ветроэлектростанций, поэтому доля выработки, если в 2021 году была 9,4%, то по итогам 2024 года 24%. Новых ГЭС не построили. Тут все стабильно. 17,9 было, 17,1 стало, но для ГЭС это совершенно нормально. Солнце прибавило значительно, но Финляндия находится в тех широтах, где с инсоляцией не очень хорошо. 0,3% было в 2021 году. Почти пятикратный рост дал 1,4%. Ну и вот то, чего у нас точно нет, это выработка электрической энергии за счет древесного топлива. По европейским меркам это относится к возобновляемой энергетике. Деревья действительно продолжают расти. Для выработки электроэнергии используется древесная щепа. Причем уже научились выращивать специальные породы деревьев, которые быстро растут, ну, так скажем, древесный мусор. Ольха, осина, вот это все выделяют отдельные территории и в буквальном смысле выкашивают их. Растет быстро, проблем нет. Тем не менее, в связи с тем, что резко выросла доля атомной генерации, древесное топливо чуточку ниже стало. Было 13,9% в общей доле выработки, стало 11%. Ну и если брать все вместе, ископаемое, так сказать, топливо, мазутные электростанции были, угольная, последняя закрыта в апреле этого года, э, газовые, и использовался торф достаточно активно. Вот если брать это все в совокупности, то здесь видно отсутствие снижения доли газа, прежде всего и закрытой угольной электростанции. Из ископаемых источников электроэнергии вырабатывалось в 2021 году 9,6%, стало 3,1%. Ну и чистый импорт 20,4% 2021 год, поставки из Ленинградской области, граница под Выборгом, в ставках постоянного тока. И на день сегодняшний 3,8%. Это поставки со стороны Норвегии. У них там есть кусочек границы. Норвегия поставляет охотно. 92% электроэнергии в Норвегии, напомню, вырабатывается на гидроэлектростанциях. Вот такая картинка по электрической энергии. Что касается централизованной выработки тепловой энергии, Финляндия, в принципе, страна достаточно северная, про централизованное теплообеспечение там тоже все понимают, используется и достаточно активно.
Лесное топливо, та самая щепа, древесная гранула и прочее, прочее. В 2021 году было 23%, в 2024 30% добавили. Промышленные древесные остатки, лесная промышленность в Финляндии есть, бумагу они производят, все, что остается от производства, отправляется в печку, так скажем. 13% было, 12% стало. Прочее биотопливо, ну, э, как известно, в Европе любят экспериментировать с биомассой и прочим, прочим, прочим. Было 10%, стало 6%. И тепловые насосы тоже немножечко прибавку дали, было 14%, стало 16%. Стали строить во многих многоквартирных домах, ну не строить, внедрять электрокотлы. В 2021 году этого не было вообще, сейчас до 4%. Природный газ для выработки тепла, именно тепла, не электричества, было почти 10%, там 9,98%, стало 7%. Уголь, да, угольную электростанцию они закрыли, единственная была под Хельсинки, но угольные котельные пока еще в строю, но доля снижается. Было 11%, стало 6%. Торф по-прежнему используется, болот в Финляндии тоже хватает, было 10,5%, стало 6%. А доля мазута, это котельная в маленьких городах, было 3% и осталось 3%. Так что здесь все более-менее картина достаточно логично выглядит. Что касается поставок российского газа, то напомню, что Финляндия получала газ по системе в советское время выстроенной системы магистральных газопроводов «Сияние Севера». По этой системе были запитаны Советская Прибалтика, Беларусь, Калининградская область и Финляндия. Финляндия действительно сидела на трубе в самом буквальном смысле этого слова. Гранитные грунты не позволяют обустроить подземное хранилище газа, поэтому, собственно говоря, доля газа в генерации как электрической, так и тепловой энергии была, ну, мягко будет сказано, низкой. Если брать в совокупности производства тепловой и электрической энергии, газ занимал не более 15%. Этот газ перестал идти. Напомню, что первый среднетоннажный проект СПГ в России назывался «Криогаз Высоцк». Он изначально был задуман «Газпромом» и финской стороной. Газ им был нужен, но та мощность, на которую стали выходить, оказалась незадействованной. 600 тысяч тонн СПГ производится на Криогаз Высоцкий. Изначально планировалось, что все будет уходить именно в Финляндию, безо всяких проблем, но Фортум вынужден был забрать в свою собственность компанию, которая была должна очень много денег. Такое бывает, такое случается. И в числе прочего, в собственности этой компании, сейчас название уже не помню, был ирригационный терминал и были долгосрочные контракты с Норвегией на поставки СПГ. И, соответственно, вот тогда у нас появился в числе совладельцев Криогаз Высоцк Новотек. Финны свой заказ сократили до 200 тысяч тонн, 400 тысяч тонн нужно было обеспечивать какой-то сбыт, поэтому появился Новотек, который умеет продавать СПГ. Считается, что это проект новотековский, мне это очень нравится. Контрольный пакет у Новотека действительно 51%, остальное у некоего Газпромбанка. Ресурсный источник – единая система газового снабжения. То есть газ, который добывает «Газпром», финансирование Криогаз Высоцкого, «Газпромбанк», но проект новотековский. Мы в это верим. У нас такая статистика, все об этом знают. Этот газ тоже перестали покупать. Тут и русофобские настроения в самой Финляндии сказались, и, разумеется, так скажем, санкционные действия со стороны Еврокомиссии как таковой. Так что никаких поставок российского газа ни в виде СПГ, ни по трубам больше просто нету. Почему финны, судя по их прессе, совершенно уверены, что отопительный сезон они пройдут безо всяких проблем? Это вновь начавший работать магистральный газопровод «Балтик Коннектор».
по дну Финского залива между Эстонией и Финляндией построен работающий в обоих направлениях Балтик Коннектор. Можно прокачивать в одну сторону, можно прокачивать в другую сторону. Тем самым Финляндия получила доступ до газовой системы Эстонии, которая еще в советские времена была объединена с газовой системой Латвии, и появился доступ до единственного в этом регионе газового хранилища в Латвии, недалеко от Риги, местечко Инчукаунс. Вот у финнов теперь там резерв есть. Они подписали долгосрочный договор на аренду активных мощностей и уверены, что им будет достаточно даже на случай каких-то внезапных похолоданий. Ну и кроме того, в местечке Инков в порту стоит регистрационное судно на двоих. С Эстонией этот проект был задуман. Там достаточно своеобразно получилось с собственностью. Сначала Эстония намеревалась войти в акционерный капитал, потом выяснилось, что денег нет. Так тоже бывает, это Европа, там разные чудеса случаются. То есть собственность сейчас целиком Фортум, Финляндия, государственная компания, поэтому имею право говорить Финляндия. Операционное управление тоже совместно, собственно, финское, но у эстонской страны есть возможность тоже заказывать какие-то объемы СПГ и обеспечивать саму себя за счет все того же Балтик Коннектора. Вот какая-то такая ситуация. Мощность регистрационного терминала Винко, название там достаточно интересное, экземпляр, 5 миллиардов кубометров газа в год, что заведомо хватает и Финляндии, и Эстонии. Спрос там и там невелик во все времена был, так что здесь проблем никаких нет. Финны уверены, что спокойно пройдут отопительный сезон, вот по вышеперечисленным причинам. Появился новый объем атомной генерации, увеличился объем ветра, по-прежнему идет работа с древесной щепой. Ну, почему у нас в России это не приживается? Ну, во-первых, достаточно дорого. Во-вторых, конечно, расстояние, с которого можно вот такой энергетический ресурс привозить, это круг диаметром ну, не более 100 километров. У нас там, где много леса, обычно как-то населенных пунктов не очень много, поэтому вот как-то оно не приживается. Хотя в Архангельской области, по-моему, у нас есть такое, но вот не пошло. Ну, вот как-то так. Ветер помогает, атом помогает. Нужно ли им строить еще одну атомную электростанцию? Ну, пусть думают. Тем более, что обращаться за помощью к Росатому они очевидным образом не будут. Опыт строительства по французским технологиям у них есть. Это лет через 15-20, может быть, новый атомный энергоблок потребуется. Главное, не торопиться. Вот как-то так. Что касается того, что вы сказали по поводу иска со стороны Росатома, Росатом предупреждал, что вот это будет. Напомню, что строительство нового блока было совместное предприятие создано, 34% доли Росатома. Росатом финансировал подготовку строительной площадки, там и дороги были временные построены, и временные здания, ну, как склады использовалось и так далее. Все это стоило достаточно серьезных денег. Готовилась строительная площадка, то есть там уже и инженерно-изыскательные работы были проведены по грунтам. Ну, вот что-что, а с грунтами под строительство электростанции в Финляндии все в полном порядке. Гранит, надежный балтийский щит, никаких сейсмических явлений, вообще все в полном порядке. Росатом сразу предупредил после того, как Фортум в одностороннем порядке вышел из договора, что иск будет подан. Иск подали на самом деле еще год-два назад, но надо помнить, с какой скоростью работает европейская судебная машина, сколько лет это еще займет, пока предсказать сложно, но то, что Росатом не остановится, неоднократно и генеральный директор Росатома комментировал вопрос на эту тему, что в обязательном порядке все судебные инстанции пройдет. Вот, у Росатома тоже свой опыт есть, получен в работе с Болгарией, которая тоже в одностороннем порядке вышла. В результате всех судебных дел заплатила штраф в 600 миллионов евро. Ну, здесь сумма побольше. Посмотрим, чем все закончится. Но помним о том, что это европейское судопроизводство, неторопливое.
тем более Финляндия. Борис Андреевич, большое спасибо за комментарий, друзья. Подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо, ссылка будет в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации, исключительно благодаря вашей финансовой поддержке. Большое спасибо. Всем спасибо за внимание. Не забывайте распространять наши ролики в ваших социальных сетях. Этим вы тоже оказываете поддержку нашему проекту. Всем всего доброго.